Наконец-то. Всем привет, ребята. Я пытаюсь поставить камеру. Она не хочет ставиться нормально. Сегодня меня не будет лица моего видно, но и будет вот так. В общем-то как-то. Почему так? Потому что я не могу правильно поставить. Потому что не будет, во-первых, видно ничего. Потому что это дурацкая система, которая, я думаю, будет работать, нифига не работает. Хотя она может сейчас заработать. Подождите-ка здесь. Вот. Я подпер полотенце, теперь меня видно. Что мы будем сегодня делать? Это самолетик, да? Он целый, правильно? Правильно. А вот другой самолетик, но он не целый. У него отвалилось крыло. И это самолетик моей сестры, и он сломался. Мы этот самолетик сейчас будем чинить. Собственно, чтобы починить самолетик, нужно его приклеить крыло. Как-то вот так. Потом так приклеить, чтобы оно потом не отвалилось. Вы скажете, приклей суперклею. Но нет, суперклей кончился. Мы хотели починить, пока у моей сестры сегодня не случилась такая вещь. Ей попался зеленый самолетик, поэтому мой этот сломанный частично теперь мой. Что я из него сделаю? Во-первых, я хочу починить его. Во-вторых, перекрасить. Ну, чтобы у него был новый собственный цвет. Потому что мне не нравится зеленый. Вот этот. Потому что уже два зеленых самолетика. Оп, смотрите. Вот. Не отличишь от аналога. Знаете, вот целый. Вот так выглядит. Погоди, что не фокусируется? Фокусация не работает. Ладно. Там написано Aircraft. Ну, если там. И вот он целый, а вот отремонтированный. Не отличить почти. Хотя вот оно где починил. Вот оно, видите, зелененькое. Если смотреть отсюда, почти не видно. А вот здесь довольно-таки видно, что это ремонт. И вы думаете, ну, починил я его, и что теперь? Оно летит? Но нет. Я решил его перекрасить. Для этого тоже будет использоваться пластилин. И я беру вот такой. Покрашу я его, думаю, в желтый. У меня желтого самолета никогда не было.